Рада працює над новим мовним законом. Зараз цим займається спеціально створення комісія. До того виконуючи обов'язки президент Олександр Торчинов наклав вето на скасування так званого закону Колісніченка Ківалова. Отже, він зараз чинний. Документ нагадаю надає захист і право привілеїв російській та іншим мовам нацменшин. Втім, незважаючи на ці кроки, мовне питання, яке спричинило в Україні багато хвилювань і спекуляцій, не припиняє непокоїти людей. Водночас, багато хто вважає, що проблема штучна, ми поцікавилися у відомих людей, чи відчували вони на собі колись тиск або неповагу, коли розмовляли російською чи українською. Дома кримчанка Телеведущая Маша Ефросинина народилась и заканчила школу в мести Керчь. Там досе живут и друзья и две бабуши и дедушка. В Крыму никогда не говорили и не говорят на украинском языке, но это не мешало мне и не мешает вот уже больше 15 лет общаться с вами, мои телезрители, на моем родном русском языке. Это доказывает то, что наша страна уникальна одним фактом. Да, у нас говорят на нескольких языках. Но ми мы на одному, на общем языке наших ценностей, нашої свободи і нашого єдинства. Земляк Маши Фросініною режисер Ахтем Сайтаблаев народився у Ташкенті, але саме Крим вважає рідним. На півострів із родиною переїхав у 17 років. Зараз він режисер одного зі столичних театрів. На моїй родині люди розмовляють на різних мовах і отлично розуміють друг друга. Я вам всім бажаю миру, теплого моря. І чистого неба українська рідна мова лідера гурту «Океанельзи» Святослава Вакарчука. Він народився у Мукачево, що на Закарпатті. Російською теж спілкується вільно, вивчав за творами російських класиків. Ми з вами можемо мати різні точки зору. У нас можуть бути різні разнеотношення з історії. У нас може бути разний язик. У нас з вами одна страна і одне майбутнє. Колишній президент Грузії Михаїл Саакашвілі зараз живе в Америці, володіє грузинською, російською, українською, французькою та англійською мовами. Сьогодні він читає лекції про європейську державність у школі права та дипломатії імені Флетчера при університеті Тавца. Всесвітньо відомий політик не один раз бував в Україні. Здесь тебе не Тібині що ти чужак Тут для тебе відкрити. Здесь не имеет значения, какого ты происхождения на каком ты языке говоришь, если ты уважаешь Украину, если ты э, любишь эту страну. Ну что ж, с нами серед, вы все ведомый журналист Виталий Сыч. Доброе утро. Доброе утро. Виталий. Действительно, сейчас этот вопрос достаточно актуален, Все об этом говорят. И мы прочитали на вашей странице в Фейсбуке достаточно такой провокативный пост о том, что вы говорите о русском. Да, действительно, mm -hmm. давайте сделаем русский язык вторым государственным. То есть таким образом, вы думаете, мы сможем убрать все эти спекуляции. Знаете, мне кажется, что статус второго государственного языка для русского с инструментами экономической поддержки для украинского при этом, это, это правильно, это неплохое решение, особенно сейчас, когда половина страны, весь Юго-Восток, ну, насколько вы понимаете, не очень довольна изменениями, происходящими в стране, и языковой вопрос далеко не последний вот в этом коктейле недовольство Я общаюсь с ребятами там с Донбасса, пишут, с Крыма и так далее. Ну, одно дело отмена языкового закона, ну, который да. спровоцировал, другое дело действительно ожидания ущемления своих прав и наступления на русский язык. Поэтому мне кажется, признание русского вторым государственным это немножко неожиданно и вроде как слишком много для русского, но на самом-то деле вообще ничего не изменится. Потому что на русском говорит около 40% населения дома и на работе и везде и а, фактически абсолютно ничего не изменится. Да, действительно, мы говорим и в быту на русском языке и украинском языке. Мне кажется, что. Остро языковой вопрос звучит всегда перед выборами. Возможно, нас не языки разделяют, это, а политики. Это, это, это правда. А, язык превратился в некую форму э, фетиша, и это как бы, абсолютный абсурд. А, Но ну, мне кажется, еще один аргумент: а, я не хочу выглядеть как агент Кремля, как человек, который продвигает какой-то вражеский язык. Я сам говорю на русском языке да, там, uh -huh. от рождения. Нужно понимать, что там, в 30 или в 35 лет а, невозможно поменять родной язык. Мне кажется, что а, такое решение оно, а, надолго выбило бы почву из-под ног а, всяких политических банкротов, вроде партии регионов, которые прикрывают там, политическую наготу свою а, языковым вопросом. То есть контрнаступление. Ну, в том числе. Ну вот мы об этом действительно очень много говорим. И я утверждаю, я тоже разговариваю на русском. Мои, мои родители, друзья, живут в Крем Роге, разговариваю на русском, никогда в жизни мне ни один человек не говорил, почему ты говоришь на русском, а не на украинском. Почему спекулируют этим вопросом? Как вы думаете? Или все-таки, вы думаете, есть я, ущемление русского? Я, думаю, я думаю, что этим вопросом спекулируют те, у кого нет настоящего политического содержания. И для кого, кто пытается выиграть выборы на неком региональном патриотизме, где языковой вопрос, опять-таки, основная составляющая. Угу. Поэтому, Витали... признав... Признав его государством, вы просто забираете у них этот код. А навсегда. не кажется ли вам, что если вдруг русский станет, станет вторым государственным, исчезнет фактически Украина? Он будет мешать полноценному знаете, развитию украинского языка? Каким этот, должен быть закон? Этот, этот, аргумент, этот аргумент я часто слышал. Я вам скажу так. Я работал в издании КП угу. Мы первыми в Украине запустили три выдания украиномовных. Да, Глянца. Их не было, не существовало до сих пор. И они все закрылись в течение года. Мы потеряли 11 миллионов долларов на этом. И закрылись они, в том числе потому, что многие люди, которые кричали, что Коля будет корреспонденту украинскую мову, политики национал-патриотичные и так далее, они не хотели даже интервью ему давать. Они говорят, Давайте мы дадим корреспонденту, у него высокий рейтинг, мы на этом неплохо заработаем политические дивиденды. А журналу Новинарви назывался Новинар. Мы давать не будем. Вот. И э, де факто выяснилось, что многие, кто кричали, «Колы буду украинскую мову, на самом деле думали там о своих политических дивидендах больше, чем э, об украинском. И мне кажется, если заложить в этот же закон или параллельно некие инструменты экономической поддержки для украинского языка, это был бы э, это был бы действенным шагом. Вот если вы знаете, в России раньше я как, целую большую статью писал об этом. Для русского книгопечатания было заложено огромное количество налоговых льгот. Муниципальных, федеральных. То есть де факто выпуск книги на русском языке в России был там для вас двое дешевле, чем... Ну, чем другой вид бизнеса. То же самое может происходить и в Украине. Периодика, не знаю, или телевидение, книга печатания, что туда пошли дизайнеры. Ну вот, все, насколько я понимаю, с вашего поста и с да. вашей точки зрения, что вот русский язык он действительно более распространен в мире, и э, даже в том плане, что мы можем больше информации донести и южным регионам, и Крым, и Востоку, и россиянам, когда будем говорить на русском, то есть они нас ну, смогут понимать. Числе, в том числе, мне кажется, знаете, главное все-таки то, что права, и свободы, и комфорт граждан должны быть первостепенны в любой демократической стране. В стране 40% людей говорит на русском. Это просто закрепление как бы, этого права и этого комфорта как бы, жизни. И если, я не знаю, знаете ли вы, но в том же Израиле арабский является вторым государственным, как бы, да, или там Финляндии, которая была частью Швеции, у них тоже историческая память, хотя там всего 5% говорит на шведском, там шведский второй государственный. И это особо никого а не пугает. Вы думали о том, как отреагируют представители других национальных Лоха. меньшинств? А вы, меньшинств? Да. Ну, да, если вдруг русский станет Вы знаете, я думаю, что все-таки э, немножко с натяжкой можно русских называть национальным. Я, я украинец сам, да, русскоязычный mm -hmm. да. э, национальным меньшинством в Украине. Все думаю, я говорю, например, 30... о венграх и о людях, которые живут на границах с Польшей, фактически Могут... не звучит там, я... ни украинский, ни русский вы знаете, язык. мне кажется, наиболее острая реакция будет все-таки от украиноязычных украинцев. То есть, украинцев. вы сказали, вот, плохо, это как раз люди, которые принципиально разговаривают на украинском, по поводу реакции. Я, я думаю, что самая острая реакция будет от а, представителей а, правого политического крыла, свободы а, и так далее, и тому подобное. Я думаю, что ну, я понимаю, откуда идет эта реакция от тяжелой исторической памяти а, и так далее. От обиды? От обиды, от, от, обиды, от э, понимания того факта, что русский язык является символом такой социокультурной агрессии, экспансии России, да, там, враждебного государства. Mm -hmm. я, я это понимаю. И признаю, но мне кажется, это уже в прошлом, об этом нужно забыть. То есть вывод, э, насколько я понимаю, вы предлагаете, в э, вашей точке зрения, что русский язык, раз уж мы все разговариваем, почему бы это не легализовать и почему бы, да. ну, почему бы не сделать на уровне государства, да. чтобы перестать на этом спекулировать? Абсолютно верно. Как защитить а, в, и бизнес, в таком случае? И де-факто де это ничего не изменит. Вот, ну, не, на Юго-Востоке как говорят на русском, так и будут продолжать говорить. Но люди успокоятся, для них это будет очень мощный такой э, символ и жест уважения. Они по факту уже говорят на русском да, языке. Но да. чего хотят крымчане? Да. Ну, если у них русский язык уже есть, их никто не ущемляет. Если вот. говорить о ситуации в Крыму. Ну, с крымчанами сложнее, а, но с, со всей остальной частью страны, я думаю, это было бы э, действенным шагом. Но, вы знаете, даже если сейчас э, в Крыму узнают о том, что русский признан вторым государством, я думаю, это тоже э, был бы Помощь. таким действенным стимулом. Да. Э, спасибо вам. Я думаю, спасибо, что мы действительно получили ответы да. практически э, на все вопросы.